Всем привет, здравствуйте. Многие, услышав стук под капотом, сразу же проверяя все там шаровые наконечники, сразу же грешат на рулевую рейку и спешат ее или ремонтировать, или вообще менять. Сейчас я вам покажу, как проверить, что стучит именно рулевая рейка или нет. Именно на ладика линии. Это очень делается просто. Вот подкапотка. Берем вот за эту тягу и шатаем. И как слышим, небольшой стучок имеется. Вот у меня как раз она и подбрякивает чуть-чуть. Но я попробую сначала подтянуть. Вот там вон на рейке снизу. Не смогу, наверное, вам показать. Вон там вон на рейке есть снизу болт. Там нужен специальный ключ. Снизу подтягивайте его. Главное не переборщить, чтобы колеса не закусили. Ну, чтобы рейка не закусывала. То есть рулем проверяете, легко крутится, нелегко. Колесом прям лучше машину, конечно, подвесить. И за колесо пробовать крутить, чтобы она не закусывала. И вот, если стук уйдет, то на некоторое время хватит. А если не уйдет, то тогда лучше, конечно, рейку снимать, покупать ремкомплект, разбирать, менять втулки стеропластовые там стоят. И тоже ненадолгое время хватит. Всем счастливо, всем пока. Кому было полезно видео, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии. Всем спасибо, пока.